Всем привет, други мои! В очередной раз мы продолжаем борьбу со скрипом. Сейчас мы в начало ноября и покажем, как на моем автомобиле нет скрипа и как на Серегином есть скрип в тишине, в спокойствии. Сергей будет качать. Я вот микрофончик поставлю. Тишина, спокойствие, тишь да благодать. Хотя дороги у нас разные. Я езжу по другим дорогам. Обычно вот по таким. Да, где в России нашли нормальные дороги. Так, и вот мы сейчас у Серегина. Ну, здесь, в принципе, без даже микрофонов все слышно. Под пружину, я так понимаю, резинка скрипит. Где-то здесь. А еще раз микрофон засунь туда. Что, не то, да? Я еду через 2000, будем бороться. На ТО едет Сергей через 2000, и как раз вот видео для сервисников, которые вечно любят сказать, что мы ничего не слышим, мы ничего не видим. Вот это будет такой вот явный признак. Все, продолжаем борьбу. Подождите, давайте мы вам покажем еще отдельным кадром сейчас покажем те самые секретки, которые должны быть все разные. Вот сейчас покажем два комплекта. Продолжение к видео. Были вопросы по поводу того, что секретки оригинальные должны быть все разные. Возможно, они на картинках разные. Вот два комплектика. Этот год назад Сергей устанавливал. Это он мне подарил при покупке. Вот. Что мы вот имеем. Вот два комплекта. Книжечки мы тут всякие уже убрали. Давай просто рисунок посмотрим. Внутри. Вот рисуночек. Вот он. Так, сейчас я поближе. Ну, очевидно, что это одинаковые штуки. Да, вот мы берем два. Вот два. Вот, все, что-то потом. Что сюда он подходит. Этот подходит. Вот он подходит. Все. Можем на другой машине попробовать. Давай на другой, конечно. Серегин. Тут, я не знаю, там сейчас скажут, да давай выкрути этот болт. Да, выкручивать, если они... Мы же выкручивали уже. Да, они уже... Вот они одинаковые. Абсолютно одинаковые. Мы пробовали и то, и то. Все крутили, все откручивали, все перекручивали. Так что, я не знаю, либо нам просто как двум братьям везет, и нам дали две одинаковые. Тише, у вас две одинаковые машины. Секретки вам тоже надо одинаковые. Вы же одинаковые, иначе как-то будет не по справедливости, взаимозаменяемости и все такое. Ну вот такой юмор с нами, такая вот метаморфоза произошла. Счастливо!